Друзья, приветствую всех из города-героя Харькова. Передаю привет всем харьковчанам, которых жизнь, точнее, которых эта война разбросала по всему миру, разъединила семьи. Может быть, ты находишься сейчас за тысячи километров в другой стране. Хочу тебе сказать, ты помни, обязательно помни, что расстояние это всего лишь километр. Главное, чтобы между нами была вера. Это и будет наш мост, наша вера друг в друга. Друзья, продолжаю читать произведения, те, что написаны во время войны. Я бы хотел сегодня озвучить такое произведение, оно называется «Стук сердца в наушниках». Здесь вот такая фотография на заставке. Вот, и в этом произведении речь идет об этой фотографии. Вот, оно написано на 56-й день войны, то есть через 40 дней после разлуки с семьей. И посвящено событиям, которые мы сейчас все переживаем, то есть войне и разлуке с семьей. Оно называется «Стук сердца в наушниках». Я смотрю на наше с тобой фото. Я верю, что наша любовь спасет меня. Я молюсь, чтобы поверить в это, проникнуться, пропитаться, прочувствовать, чтобы иметь эту веру. Мне нужна твоя поддержка, твоя вера с этой фотографией, как будто ты рядом. Мне нужна твоя энергетика, как будто ты здесь, рядом со мной, в подвале. Ты улыбнешься так наигранно и скажешь свое коронное: да это где-то там, за окружной. А я сделаю вид, что поверил. Мне всегда нравилась твоя вера. И когда в больнице ты врала мне, что у меня уши покраснели, и значит анализы стали лучше. И когда первые бомбежки начались, а ты говорила: это за городом. И оставалась спать на нашем с тобой диване, а мы с малой прятались в погребе. Это из-за твоей веры мне становилось стыдно за собственный страх. Это твоя вера пропитывала меня, тянула прижаться к тебе крепче, обнять, проваливала меня в сон, расслабляла, не реагировать на хлопки выстрелов, на новости и картинки войны вокруг. А теперь тебя нет рядом. Я смотрю на нашу с тобой фотографию, я специально выбрал такую, где ты получилась красивая и где мы с тобой. Здесь в погребе уже не холодно. Я не включаю дуйку, и из-за этого мне слышно все, что происходит снаружи. Но я продолжаю смотреть на наше с тобой фото. Это дает мне силы, как будто бы ты рядом, и твоя вера поддерживает меня. Так часто мы подбираем красивые слова, и слова должны быть простые, и идти от самого сердца, так по-честному и по-настоящему, так правильно и понятно. Даже можно не договаривать. Глазами, руками, пальцами, поворотом головы, усмешкой глаз. Это будет продолжение нашего с тобой диалога. Разного, флегматичного от молчания и эмоционального без слов. Мне тебя так не хватает. Это с тобой я должен быть сильным. А без тебя борюсь с собой. Все равно этого никто не видит. Знаешь, так вот на расстоянии мне гораздо проще тебе это все сказать. То слово, что очень тяжело выговаривается мужчинами. Ты его знаешь. Ты знаешь, что я тебя люблю. Просто хочу, чтобы ты знала это. И когда я пишу тебе сейчас, я верю, что там далеко, может быть, ты думаешь обо мне или о нас и молишься. А я чувствую это и пишу тебе эти строки. Наверное, это Бог скручивает нас ниточкой, выдавливая то, что мы так долго не могли друг другу сказать. Моей жене посвящаю. Харьков, 31 марта, 36-й день войны. Друзья, если война разлучила вас, никогда не упускайте момента, никогда не упускайте тот день сказать, как вы важны друг другу. Мы не знаем, будем ли мы живы завтра, но то, что мы хотим сказать, мы должны обязательно сказать через мессенджеры, через любые телеграм-каналы. Мы должны сказать тем людям, которых мы любим, мы должны озвучить это, чтобы это навсегда осталось между нами. Друзья, это был отрывок из эссе, который так и называется «Стук сердца в наушниках». Вот, я готовлю к издательству книгу и всех приглашаю на мои литературные страницы. Всех люблю, всем желаю скорейшей победы и мира. Из Харькова с приветом, Вячеслав Жадан.